По сюжету произведения Фазиля Искандера Чик был влюблен в дочь известного в Абхазии танцора. Ее звали Ника, и она часто заводила патефон с пластинками. Именно такой, сидящий перед патефоном и ставящий иглу на пластинку, изваял ее скульптор. Теперь, как говорит Архип Лабаху, стоящему тут же неподалеку Чику не будет одиноко, ведь его тайная возлюбленная рядом. Поблагодарив компанию «Аквафон», финансировавшую создание и установку скульптуры, коллег и друзей, помогавших воплотить идею в жизнь, скульптор отдал должное писателю, создавшему вдохновившие его образы. Спасибо Фазилю, потому что очень вдохновляет его литература. Она вечно зеленая, легкая. Все его творчество, оно такое порхающее. После приветственных речей Архип Лабаху сдернул полотно, драпировавшее скульптуру, представив присутствующим персонаж фазилевского мухуса – Нику, отлитую в бронзе. Музыка и конфетти, шампанское и аплодисменты зрителей. Атмосфера презентации как нельзя лучше соответствовала идее новой скульптуры Ники, воплощающей легкость и изящество. Вообще, работы Архипа Лабаху легко находят отклик в сердцах людей. Скульптуры просто становятся местом паломничества. Я не видел ни один памятник в Абхазии, чтобы его целовали, вылизывали дети, взрослые и приезжие, все такое. Вы видите, что с мальчиком творится, вы видите, что творится с пингвинчиком. А вот здесь работает моя подруга, вот в этом кафе, и она вечерами снимает на видеокамеру то, что происходит с Чиком. Это, говорит, фантастика. Я думаю, что появится после него новый жанр. Снимать то, что происходит с его произведением, потому что просто... Это я иногда сижу и думаю, господи, как они пингвина целуют, обнимаешь. И надо сказать, украдкой я тоже это пару раз сделал, когда народ не видел, думаю, погладил и убежал. Это колорит, к нему можно подойти, к нему можно потрогать, с ним поговорить и расслабляешься. Обстановка, царившая на набережной, перенесла всех в атмосферу произведений Искандера. Звучали мелодии старых романсов, над бульваром парила специально установленная накануне стилизованная старая пластинка. И, наконец, вновь встретившиеся два героя романа – Чик и Ника. Как говорит автор, на очереди новые скульптуры в этом же стиле. Главное, чтобы была помощь спонсоров. Она, судя по всему, будет. Компания «Аквафон» всегда рада поддерживать проекты, направленные на расширение культурных границ. Проект установки статуи Ники на набережной города Сухум – это один из ярких примеров той политики, той программы, которую ведет наша компания на протяжении многих лет. Хотелось бы сказать о том, что вот такие творческие инициативы делают нашу столицу краше. Это интересное новое направление, которое вот сейчас активно развивает Архип, жанровая городская скульптура. И мы были, конечно же, рады быть сопричастными к такому проекту. Такие проекты еще будут и в будущем году, то есть такие праздники нас ждут в день 20-летия Победы. Так что все впереди. После официальной части открытия скульптуры перед собравшимися выступил детский хореографический ансамбль «Абаза», поддержав атмосферу праздника.